Евангелие от Матфея известное место Писания, 7 глава, 24 по 27 стихи. Итак, всякого, кто слушает слова мои эти и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто, 26 стих, а всякий, кто слышит эти слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое. И когда Иисус окончил слова эти, народ дивился учению его, ибо он учил и как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи. Я проповедую сегодня на теме «Жизнь построена» или «построенная на камне». Жизнь построена или построенная, как лучше? Построенная. Хорошо. Жизнь построенная на камне. Но наша с вами жизнь отличается от друг друга. От друга. Жизнь отличается от жизни. Есть разные качества жизни. Аминь. Вроде бы я живу, вы тоже живете, кто-то на улице тоже живет, бомжи на улице живут, наркоманы тоже живут, алкоголики тоже как-то живут. Вроде бы все живут, да? Но жизнь отличается от жизни. И того, то, что отличает, или то, что выделяет одна жизнь от другой, есть качество этой жизни, ее качество. Качество жизни отличаются от друга. То есть мы все живем, но мы все имеем разное качество жизни. Очень важно, чтобы мы уделили внимание и обратили особое внимание на свою жизнь, вернее, на качество своей жизни. Качество нашей жизни отличается. И то, о чем Иисус сейчас говорит в этом месте Писания, это как раз качество жизни. Иисус уделяет и внимание и выделяет нам важность качества жизни. То, что отличает и свою жизнь, мою жизнь от вашей жизни, есть качество нашей с вами жизни. А как мне определить качество моей жизни? Качество моей жизни, качество вашей жизни зависит от того, насколько мы кормим эту жизнь. Насколько мы кормим, мы накормляем, мы питаем эту жизнь. Допустим, если посмотреть на человека, который хорошо выглядит, можно сказать, он хорошо кушает. Кто у нас здесь хорошо кушает? Я как-то не могу никого вычислить. Вот, короче, чтобы жить плоти, физически, нужно кушать. Правильно? Чтобы хорошо жить, чтобы не умереть от голода, чтобы не похудеть и не потерял силу на позадневной работе, нужно хорошо кушать. Вот, то, что мы кушаем, определяет наша физическая плоть, будет крепка или слаба. У нас жизнь будет активная или расслабленная. То, что мы кушаем, определяет качество нашего тела, нашей физической жизни. Но мы, конечно, с вами понимаем, что качество жизни человека – это не его тело. Жизнь в теле, то есть плоть человека, это еще не его жизнь. Мы это знаем. Так что, если мы хотим жить хорошо в плоти и выглядеть по плоти хорошо и смотреться физически, то мы должны кушать. Кто будет человеком, который последний месяц не кушал ничего, не ел ничего? Как вы думаете, что будет с таким человеком? Последний месяц он вообще не кушал. Даже воды не пил. Что будет с ним? Хорошо. Давайте мы возьмем так.
Допустим, он не умер еще. Допустим, пьет воды или что, он не умер. Или не умер, или не пьет воды, но не умер. Что вы думаете, что происходит с человеком, который не кушает? Поднимите ваши руки. По одному. По одному. Как? Силу теряет. Как? Очищает организм. Силу теряет, очищает организм. Кто еще? Как? Истощается, так? Потому что когда первые уровни, может быть, не сколько первые дни, он очищает организм. Но когда это уже доходит до 30 дней, без воды, без еще 40 дней, или 50 дней, 100 дней, это уже начинается истощение, так? Кто еще может сказать? Как? Обновление. Это то же самое, что говорим. Как? Обезвоженный организм. Хорошо, а если человек не кушает 100 дней, что с ним приходит? Все знают, умирает. 100 дней вообще не кушает. Это значит, несколько месяцев, 4 месяца не кушает. Он умрет. Человек худеет, теряет силу, человек истощается, человек умирает. Когда человек не кушает, не питается физически, не кушает нормально. Хорошо. То же самое происходит в духовной или внутренней жизни человека. Это по плоти, это с плотью. То же самое происходит, когда человек не кушает духовно. Хорошо, может быть, мы еще быстренько проиллюстрируем это. Жизнь человека не есть то, как он выглядит. Давай сюда, хороший парень, африканец, как я, красивый, симпатичный, хорошая фигура. Он хорошо выглядит, внешне. Но мы не можем определить его духовная жизнь, его внутренняя жизнь, его суд, просто судья по его внешней. Человек в хорошем костюме, темнокожий, бритый. Послушайте, его зовут Иван. Но кто из вас знает, что он не видит, мы с вами не видим и не смотрим на Ивана? Никто не согласен. Кто думает, что он смотрит на Ивана, настоящего Ивана? Так, один. Но на самом деле я вам скажу, что вы смотрите не на Ивана. Кто здесь в этой церкви первый раз? Вы никогда его не видели. Но вы же его сейчас видите, да? Вы его знаете. Почему вы говорите, что вы его не знаете? Потому что вы видите его первый раз. Вот. Они говорят, что они его не знают, потому что они его видят первый раз. Но как это вы его не знаете, когда вы смотрите на него? Вы говорите, вы его не знаете. Я же вижу его, вот он тут. Как это я его не знаю? Я же смотрю на него. Очень просто. Я смотрю только на его обложку, на его дом, на его хижину, на то, где он живет. Но я его не знаю все равно, если я его вижу первый раз. Я его не знаю. Почему я смотрю на него и говорю, я его не знаю? Потому что то, на что я смотрю, это не Иван. Это дом, где Иван живет. А чтобы мне познавать Ивана, мне надо общаться с ним, мне надо жить с ним, мне надо изучать его. Какое-то время надо пройти, чтобы знать его. Так что Иван выглядит хорошо, то, что мы видим, его дом выглядит хорошо, потому что он хорошо кушает или хорошо одевается. Это то, что мы видим. Это его дом выглядит хорошо. Но как он выглядит внутри, никто еще не знает. Только человек, который общается с ним, или будет общаться с ним, может знать, какой он по сути. Кто-то, допустим, посмотрит на него и скажет, хотя он ничего, но темнокожий, я никогда не выйду за него замуж. И тот же самый человек посмотрит на другого человека из мира, тоже скажет, вот тот же неплохой человек. Скажем, ты иди сюда. Он хороший человек, но, допустим, он наркоман, но русский, усатый такой. И девушка говорит, я не выйду за него, он за негра никогда не выйду, темный. Ну, это, конечно, усатый, но знаешь, но свой. Не зная, чем этот живет. Допустим, он живет внутри, он наркоман, уже 10 лет в системе. Никто, это же не написано на альбоме. Никто не знает. И парень выходит замуж, это верующий, какой верующий, какая разница? Это наркоман. Он же не знает, что наркоман. Вот хорошо выглядит тоже.
Я выбираю это себе. Какая разница? Это живет правильной жизнью внутри. Тело, они выглядят одинаково, но внутри по-разному. Зависит от того, как кто себя кормит внутри. Вы не понимаете меня, да? То есть, мы смотрим на него, он темный внешне, но внутри, может быть, он светлее, чем он. Потому что это зависит от того, над чем он питается внутри. Чем он питается. И это зависит от того, чем он тоже питается. Но это только иллюстрация. Но эти оба люди хорошие люди. Он не наркоман. Никогда не кололся. Он не знает, что это такое. Просто пример. Хорошо? То есть, мы говорим о том, что качество вашей жизни зависит от того, чем вы питаетесь. Качество моей плоти, моего внешнего вида зависит от того, что я кушаю. Если я не буду кушать хорошо, в течение нескольких лет я начинаю терять вес и быть не очень симпатичный физически. Это дом, где я живу. Но то, что важнее, чем того, как мое тело выглядит, это мое внутреннее состояние. Это моя жизнь внутри. Это моя суть. Это моя жизнь. Вот как вы строите свою жизнь? Как я строю свою жизнь? На чем мы строим эту жизнь? На камне или на песке? Это о чем Иисус говорил. И Он в этом местописании, которое мы читали, показывает нам два качества жизни. Два дома. Разные дома. Два разные дома. И эти дома отличаются именно качеством. Качество жизни. И я хочу, чтобы мы все верующие, но несмотря на то, что мы верующие, у нас разное качество жизни. У нас с вами разное качество жизни. Господь исцеляет почку у кого-то, левую почку. Именем Иисуса. Я повелеваю эта почка исцелиться во имя Иисуса. Окей, дальше. То есть мы, верующие все, ходим в церковь, но у нас точно таким же образом, как у них внешне, это наркоман, это здоровье, внутри, но такая же разница, так и есть для людей, которые в церкви. Разные уровни жизни, разные качества жизни. От чего это зависит? И как вам и мне знать, какое мое качество жизни? Давайте вернемся к этому местописанию. Иисус говорит, первое, Он говорит об жизни, построенной на камне. Это как прообраз хорошее качество жизни. И говорит, итак, 24 всякого, кто слышит слова мои эти и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. Человек, который слушает Слово Божие и исполняет Слово Божие, Бог, Иисус, уподобляет ему камни, дом, который построен на камне. Что нужно, чтобы ваш духовный дом твоей жизни, была построена на камне? Две вещи. Во-первых, нужно, чтобы дом был, чтобы человек слышал. Он говорит, я уподоблю слушающее слово моему. Во-первых, слушающее слово. Нужно, чтобы человек слышал слово. Чтобы его дом был построен на камне. Он говорит, что нужно, чтобы он слышал слово. Во-вторых, и исполняющее слово. То есть слушающее мое слово и исполняющее подоблю человеку благоразумному, который строит свой дом на камне. Так что, чтобы наш с вами дом был на камне, надо, чтобы, во-первых, мы слышали. Поэтому отсюда мы уже можем знать, тогда то, чей дом или чья жизнь, которая строится на песке. Человек, который не слышит слова, либо не слышит слова, либо слушает, но не исполняющий. Автоматически на чем он строит свой дом? На песке. Человек, который не слушает Слово Божье, вообще, он просто живет как по-мирской, он просто живет обыденной жизнью. Таким человеком может случиться беда любое время. Любое беда. Беда в личной жизни, он может заболеть, он не будет знать, что делать, он будет искать врачей. Он будет только врачей искать.
On может его родственники могут что-то неприятное может случиться с ним. Он не будет никуда обращаться. Он будет искать, может быть, ведьмы какие-то или еще бабки. Он не знает. Потому что он не слушает Слова Божье и не живет, не исполняет Слово. У него может быть финансовый кризис, и он не будет знать, что делать. Он не знает Бога, он не слышит Слово. Или он слышит, он не живет поэтому. Все, на песке. И что это значит? На песке. Написано, то и тому дому, который построен, и тот дом, который построен на камне, и тот дом, который построен на песке, на то и на другой дом будут испытания. Ветры падают на этот дом и на второй дом. Реки излиют на эти и на тот. Буря поднимется на тот и на другой. Землетрясение на то и на другой. Но на все это испытания один будет рушиться, падать, а другой будет стоять. Не трудно догадываться, какой будет стоять. Будет стоять дом, который построен на камне, и дом, который построен на песке, рушится. Это тема моей проповеди сегодня. Жизнь построена. Как вы сказали? Построенная или построена? Построенная на камне. Жизнь построенная на камне. Очень элементарная проповедь сегодня, якобы, да? Очень простой. Но есть к чему я иду. Я иду к чему-то конкретному, который будет помогать нам в нашей жизни. Иисус говорит, муж благоразумный, человек, который слушает Слово Мое и исполняет их. Я уподоблю мужу благоразумному, который построит дом свой на камне. И пошел дождь. Разлились реки, и подули ветры, и стремились на этот дом. И он не упал, потому что основан был на камне. Почему нам нужно с вами следить за качеством нашей жизни? Что определяет качество моей жизни? Сколько я слушаю Слово? Вы можете это писать. Что определяет качество моей жизни? Это не качество пищи, которую я кушаю. Это не где я покупаю свои молоко или кефир. Это не где я работаю, определяю качество моей жизни. Это не мое состояние физическое, определяет качество моей жизни. Качество жизни человека. Тут говорит автор жизни. Тут говорит Иисус Христос, который создал жизнь, который тебе отдал жизнь. Это Слово Бога. Он говорит нам, что нам нужно, чтобы жить качественной жизнью. Слушайте, братья и сестры, Бог заинтересован, чтобы мы с вами имели качественную жизнь. О, братья, Бог не хочет, чтобы наша жизнь рушилась при дуновении ветра. Он не хочет, чтобы при дуновении ветра наш дом рухнула, наша жизнь рушилась. Он не хочет, чтобы когда болезнь приходит на семью, чтобы наша семья распалась. Но. Он заинтересован, чтобы наша семья, наша жизнь была построена на камне. Чтобы она могла устоять, когда болезнь приходит в семью или в нашу жизнь. Чтобы мы могли устоять, когда испытание приходит в нашу жизнь. Чтобы мы могли брать это, встретить эту проблему мужеством и отвернуть эту проблему и идти дальше. Бог знает, что для того, чтобы жить счастливой жизнью здесь, для того, чтобы иметь бессупружную жизнь, каждый раз твоя жизнь должна быть построена на камне. Бог знает и говорит, пошли дождь на этот дом. Дожди будут, испытания будут, реки разлиются на этот дом, проблемы будут, потоп будет, разные проблемы будут, жизненные ситуации будут. Но как и на чем построена твоя жизнь, будет зависеть от того, как ты будешь реагировать во всех твоих неприятностях. Допустим, одна семья, были у меня недавно, были бизнесмены, хорошие, 10 лет занимаются бизнесом. Одни из первых, после того, как Горбачев начал перестройка. Они имели деньги, имели фабрики даже. И что случилось?
После того, как они имели успех и так далее, что-то случилось, банкротство, пришло. И в это время муж не выдержал. Он начал пить, потому что его все состояние сгорелось. Он начал пить, и семья так и распалась. Я могу массу примеров приводить. Его жизнь, значит, хотя он имел состояние, он был большой человек, но его жизнь не была качественная жизнь. Он начал пить. Когда ветер подунул на дом. Ветер может быть в любом виде. Допустим, другая семья, ребенок начал колоться в университете, и что случилось в семье? Они развелись, то есть начали драться. Муж говорит, ты виновата, она говорит, это ты виноват. Семья распалась. Потому что эти жизни не были построены на камне. Разные ситуации, всем нам, братья и сестры, будут проблемы. У всех будут, видите, Бог говорит, на дом, который построен на камне, подули ветры, пошли дожди и другие. И на дом, который построен на песке, тоже дождь пришли, тоже ветры пришли. То есть на всех нас, у всех нас будет испытание в жизни. Есть испытания и трудности, которые никому не дано избежать. Единственное то, что определит, как ты видишь твои ситуации жизненные, это зависит только об одном условии. Живешь ли ты по Слову Божьему? Не просто по литературе или по стихам, не просто по Достоевски или по Шевченко, а Слово Божье. Он говорит, слушающие сие слова мои, поэтому Библия и дано человечеству, как книга жизни. Допустим, кто-то скажет, но у нас тоже банкротство было, и мы не развелись, слава Богу, молодец, зато упал в депрессию. Качество жизни не зависит от того, что окружает тебя, где ты живешь или что ты имеешь. Или твое положение. Качество жизни это то, что внутри тебя. Я сказал, что он темнокожий, выглядит хорошо, но это не он. Все то, что окружает тебя внешне, это еще не твоя жизнь. Твоя жизнь это суд силы внутреннего человека, который в тебе. Как он будет реагировать, когда подует ветер? Как он будет реагировать, когда дождь пойдет? Как он будет реагировать на землетрясение, которое пойдет на него? Качество жизни. Вы слушаете меня, да? Так что у всех будут проблемы, одни или другой в жизни, но то, что определяет, выйдем с этой проблемы, с этой ситуации, или не выйдем, или рушимся, это будет зависеть от внутренней силы, как мы познали Бога, как мы познали Его Слово, как наша жизнь, на каких принципах они построены. Аминь. На каких принципах построен наш дом, наша духовная жизнь. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея 4:4. Он же, Иисус опять говорит, он же сказал ему в ответ, написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Братья и сестры, нам нужно уделить внимание наше на две вещи, чтобы жить. Точно таким же образом, как я вам говорил, что чтобы жить физически, если человек не будет кушать, или не кушает 100 дней, что с ним случится? Он умрет. То есть, чтобы жить физически, Иисус говорит, не хлебом одним жить человек будет. Алло, внимание. Иисус не отрицает наличие или необходимость хлеба. Он говорит, не хлебом одним. Значит, и хлебом тоже нужно жить. Но он говорит, не одним хлебом жить человек будет. И хлебом одним, значит, и хлебом в том числе человек жить будет. Значит, для того, чтобы жить, Иисус дает нам нужные компоненты здесь для жизни. Хлеб, который символизирует все материальные вещи. Пищи, хлеб, одежды, машина, дом, оно классно для жизни, нужна. Аминь. Все материальное благословение Бог дает, написано это, Он дает все. Избытком. Он дает все.
Bog daje все нам с избытком. То есть Бог дает все эти вещи. Но это одна сторона жизни. Аминь. Но если у меня все это будет, но не будет внутренней жизни, поэтому Иисус и говорит, и делает больше ударение на второй компонент жизни. Но не хлебом одним жить человек будет, но всяким словом, исходящим из уст Бога. Всяким словом, исходящим из уст Бога. Всяким словом, исходящим из уст Бога. Всяким словом. Слушайте, оказывается, что можно жить словом. Жить словом. Жить, что можно жить хлебом, всем понятно. Можно жить картошкой, всем понятно. Можно жить деньгами, всем понятно. Но Иисус говорит, не хлебом одним, но и всяким словом можно жить на слове. Хлеб нужен. И второе, что нужно, и словом, Слово Божие, нужно кушать Слово каждый день. Точно таким же образом, как мы кушаем физические вещи, как мы употребляем физические вещи, таким же образом нам нужно кушать Слово, питаться Словом, чтобы жить. Вы думаете, если это не я, если это всего лишь мое тело, обложка, где я живу, дом, где я живу, тогда значит я внутри. Хорошо, я внутри, ну понятно. Чем, если я кормлю этому телу хлебом, физическими вещами, тогда чем тогда мне кормить духовному, который внутри? Чем тогда мне себя кормить внутри? Словом. Не учебниками литературы, как Лунашевский пытался ввести людей советского народа в заблуждение. Построим нового человека, или что он сказал. Лунашевский, он сам попал в ад в результате, стал алкоголиком, его убили. Потому что это не спасает. И книги, и литературы, которые нужно кушать, нужно образовать себе, давать образование, это для тоже физической жизни, это тоже для материальной жизни, это для ума нужно, это для головы нужно. Но чтобы кормить духа, только Слово Божье доступно достучать до духа человека. Вы слушаете меня, да? Так что, поэтому, если ты живешь, ты ученый степени или что-нибудь, докторский, и все имеешь, в голове кипит, а ты не жил Словом Божьим, ты будешь поступать порой как животные. Такие люди, вы когда-нибудь видели профессор, который бил свою жену? Видели? Конечно, каждый раз. Видели человек, кандидат наук, который пьет? Вы видели такое? Конечно, каждый в обсуду. Вы видели человек, который имеет 3 диплома и все равно блудит и безобразно себя ведет? Вы видели такое? Конечно. Потому что это всего лишь знание в голове накопляется. Но это не жизнь, это еще не качество жизни. Но сама жизнь есть дух. И единственные вещи, которые этот дух принимает, это только Слово Божие. Вы понимаете меня, да? Единственные вещи, которые кормятся дух, есть Слово Божие. Вот почему Иисус сказал, слушающий Слово Мое. Поэтому даже если ты будешь от доктор наук 3 раза, и ты не слышишь Его Слово, и не живешь по Слову, пустая голова, голова полная, но пустое сердце. Вы понимаете меня? То есть внешне, с одной стороны, у тебя будет вот такая. Ты будешь как человек, который имеет только одна нога. Инвалид. Нужно, эта жизнь человека строится на 2 ногах. Материальная жизнь и духовная жизнь. Не хлебом одним жить человек будет, но всяким словом, который исходит из уст Божьих. Допустим, я профессор, и мне сообщили, у тебя рак. Он сразу забудет все профессуры. Сразу забудет. Потому что это не спасает. Он знает, это уже смерть. Но человек, который знает, что Слово Божье говорит, ранами его я исцелен. Ранами его я исцелен. Он сам на себе вознес грехи мои и болезни мои, немощь мои на себе.
On sam, telam своим, вознес мои болезни на себе. Вот есть знание Слова Божьего. Не просто жить, слушать проповедь. Нет. Вы помните, что Иисус говорит? Слушающий и исполняющий. То есть, когда болезнь приходит, я вспоминаю это слово, которое я уже слышал. Я говорю, нет, я не могу быть больной. No. Я не могу быть больным, потому что написано там, он сам возьмет на себя всякие мои болезни и немощи. Это не ко мне, это не на мой адрес, не может быть. Я здоров, мои болезни на него. Потому что я знаю, я живу словом, Я живу не просто хлебом, но всяким словом. Я знаю, что Бог говорит относительно этой проблемы. Я знаю, что мне делать. Бог говорит, Он сам вознес, Он сам. Это уже не мое, я отказываюсь. Он сам вознес на себя. Я помню, пару месяцев назад, я принимаю душ. Аллилуйя. Кто-то заболела, не понял. Пощупал, опухоль, нарыв, у меня. Дьявол тебя нагладил. Обнаглел. Дьявол обнаглел, да, на тебе его, я понял. Я даже не верю. Я пришел в комнату, я говорю, слушай, там, да, болит. Я говорю, хорошо, ничего страшного, я понял. Конечно, когда у тебя такой опыт, кто бы ты ни был, сначала страх попытается тебя захватить. Я говорю, нет у меня места. То есть это естественные вещи. Страх. Но когда страх приходит, я говорю, нет, страх это не мой друг. Страх это разрушитель. Написано, Бог, я живу словом. А слово говорит, что Бог не дал мне духа страха. Страх мне не придал, Бог мне не дал духа страха. Он дал мне дух любви. Поэтому я говорю, нет, я не принимаю этот страх, нет. И я поднял эту руку, я говорю, я посмотрю на это зеркало, я говорю, я даю тебе неделю. Сегодня пятницу. В следующую пятницу я опять проверю. Чтобы тебя там не было. Почему я мог так сделать? Потому что Библия говорит, что всякое дерево, которое не построено нашим Богом, нашим Отцом Небесным, будет вызвано. Искоренено. И я повелевал эту опухоль искореняться во имя Иисуса. Конечно, каждый день, когда я принимаю душ, дьявол говорит, смотри, чуть-чуть. Я говорю, но пятница еще не пришло. Я благодарю тебя, Господь, за исцеление. Я здоров все равно. Я вижу четверг, еще там, но уже уменьшилось. Пятницу уже только чуть-чуть. Я говорю, все, она умерла. Вроде бы еще была пятницу, но для меня она уже умерла. Все, умерло. И когда дьявол еще говорит, ты видишь, он же не ушел полностью. Я говорю, я здоров. Я не слышу тебя, я слышу Богу. Написано там, я живу словом. Я знаю, что слово говорит. Ранами его я исцелен, я здоров. Он сам понес мои болезни на себе. Понедельник, вообще уже нет. Еще было что-то, но уже не болит так. И все, исчезло. Но через неделю, смотрю, на следующую руку тоже появляется опухоль. Слава Богу, что я не есть неверующий. Если бы я жил в миру, я бы пошел в врач, рентген, доброе качество. Доброе качество или злокачество. Не надо это делать. Я знаю, что я живу по слову. Почему написано, что построй свою жизнь на камне? Это камень есть Слово Божие. Это не просто, чтобы ходить в церковь или слушать. Надо построить твою жизнь Словом Божьим. Надо использовать Слово Божье, чтобы исправлять неправильные вещи в твоем теле, в твоей душе, в твоей жизни, в твоей семье, в твоем доме. Надо использовать это слово и исправлять обстоятельства. Жить этим словом. Этим самым ты созидаешь свою жизнь. Но на камне. Надо созидать, поставить кирпичи твоего дома, твоей жизни на камне Слова Божьего. Не просто слушать проповеди. Он говорит, что
тот человек строит свой дом на камне, который слушает и делает, и исполняет. Надо брать слово и питать, и кушать его, чтобы она разварилась и стала частью твоего тела, чтобы твоя жизнь была построена на этом слове. Вот, и когда я видел это второе, я говорю, дьявол, ты упор, негодяй, ты упорный. И я то же самое дал. Я сказал, что на этот раз я тебе даю 3 дня, чтобы ушел. Потому что я знаю, что Слово Божье работает. На слове там написано. И я через 3 дня, я вижу, что действительно еще там, но уже нету такой боли, которая была там. Уже уменьшилась. Я даже не сказал жене. Зачем? Потому что я верю, я живу тоже словом. Это слово живо для меня. Не надо попросить, чтобы кто-то молился за меня. Нет, я живу этим словом. Оно живо для меня. Допустим, так, вам не позвал. Иди сюда. Девушка, вот, да. Ну, хорошо, вдвоем, пускай идут. Помогите ее. И вы собираетесь жениться, ребята. Если вот сейчас мы уйдем домой, не дай Бог, к примеру. Если вы идете домой, и где-то во дворе, где-то в темноте, в 11 часов ночи, вас окружит 5 мужчин и хотят изнасиловать вас. Что вы будете делать? Скажу во имя Иисуса. Скажу? Почему это должно сработать? Не, я просто даже не представляю, что такое будет. Не знаю, насколько верю. Молодец. Мне это нравится. Она правду говорит. Я всегда возвращаюсь домой, мне никак. То есть ты даже не представляешь, что такое будет и что будет, что может быть, да? Я не представляю. Ты не знаешь, что будет, если такое случится. Да я просто не верю, что такое будет, не знаю. Не веришь, что такое будет. А если будет? На Бога буду надеяться. Ну что будет делать? Не знает. Потому что даже не ожидала, даже не предполагала такой ситуации. Так. Я не знаю. Молиться, наверное. А как молиться? Бог наша защита. В чем? Как? Во всем. Тебя окружили сейчас, что ты скажешь? Вот, теперь послушайте меня. Вот, это, вы слушаете меня, да? Это жизненные ситуации. Не дай Бог, чтобы это было. Мы молимся, чтобы таких не было. Но, допустим, мы попали с вами в такую ситуацию, две девушки, и вас окружили таким образом. Во-первых, первая вещь, которая придет к вам, это испуг. Естественная реакция тела. Это испугаться. Но после этого вы должны сразу понять, что я не одна. Написано, что никакое зло не приключится к жилищу твоему. Никакое зло не приключится к тебе. Зло не приключится к тебе. Поэтому я окружен этими людьми. Зло не приключится ко мне. Я говорю, здравствуйте. Здравствуйте. Я не одна, я дочка Бога. Вы хотите, чтобы я вам это доказал? Махаламуко бабалика бабалака баракото бака баба. Хорошо? Баба келере бокоборо. Во имя Иисуса Христа я повелевал вам уйти отсюда. Распариться во имя Иисуса. Хорошо. Теперь, это то, что я сказал, ну, я бы делал. Но что, у кого это уже было ситуация? И что вы делали? Да давайте быстренько. Да давайте быстренько бегом, ну. Мы не будем здесь всю ночь. Парни, ребята, давайте по одному. Вот. Вот как воспитываются мужики, ну, нормальные. Джентльмены. Как воспитываются джентльмены, воспитываются. Я знаю, что я верующая, и со мной ничего не может произойти. Я просто стала, когда мне насильник, это было в лифте, я возвращалась с ночной молитвы, и я зашла, и он зашел тоже. Он спросил, какой этаж, я нажала, закрылся лифт. И он мне быстренько закрыл рот. Дьявол-то знает, что я могу молиться на иных языках. Но все равно это не помешало. Когда он закрыл мне рот, я начала изнутри. Я верующая, я знаю, что Дух Святой живет во мне, и я начала изнутри просто говорить. И эти слова, они сильнее. Дух Божий, он сильнее, чем рука человека, чем рука насильника. И его рука просто от 2 слов
внутри меня отлетело вот так вот в сторону, а потом я сказала, я еще пару слов сказала на ином языке, пару слов буквально, и потом я ему просто вот так вот сказала: именем Иисуса я тебе запрещаю. Он вот так вот опустил руки и сказал: понял. И я еще раз говорю: именем Иисуса я тебе запрещаю. Он сказал: понял. И все, это было, лифт на 3-м этаже открылся, я спокойно вышла и пошла домой. Городской площади, достала карточку, начала звонить. И рядом тоже девушка стояла, звонила. И подходят сзади двое мужчин, и что-то начали разговаривать. Я вынимаю карточку и говорю: ребята, девушка такая, выняла карточку и убежала. А я так говорю: вы что-то хотели? Говорит: да, хотите отдохнуть, развлечься? Говорю: хочу. А как вы себе это представляете? Ну как, за деньги? Хотите? Один берет так за одну сторону, другой за другую. Говорю: вы знаете, я вообще верующая, я хожу в церковь. Я хотела пригласить, это было перед служением в Дворце спорта. Говорю, на служение наше, начала рассказывать. Один встал, так опешил, говорит: это церковь Сандея? Я говорю: да. А второй начала так, щупать меня. Я так отвела руку, начала молиться на их языках. Он испугался, видно, страх такой. Я говорю: дьявол, именем Иисуса, освободите людей от насилия. Освободи, начала молиться на их языках. А он говорит: что это? А второй говорит: слушай, тихо, это у них такая молитва, послушай. Тут глаза забегали. Выбежал на дорогу, начал машину останавливать. А второй, я говорю: ребята, вы куда? А второй стоит. Я выняла приглашение, даю ему, говорит: а ты меня к Сандею подведешь? Я говорю: вы приходите, он не заперт, он на молитву покаяния приглашает и будет разговаривать с вами. Не знаю, он такой стоял, я говорю: давайте поразговаривать, хотите, может, вам плохо. Он говорит: я наркоман 10 лет, я хочу спрыгнуть с иглы. Я говорю: так в чем дело, в чем проблема? Приходите, вам помогут, вот все. Он так стоял, смотрел: хорошо, я подумаю, я приду. Такое, аминь. Мудрость. Аминь. Девушки, кто здесь женщина или девушка? Поднимите свои руки. Кто знает, что он девушка или женщина? Хорошо. Слушайте меня внимательно. Жизнь, построенная на камне, в этом и заключается, что Слово Божье обеспечивает тебе экспресс информацию в нужных моментах. Потому что ты построил свою жизнь на этом слове. Ты насытил себя этими словами. Поэтому во всех жизненных ситуациях, которые есть в Слове Божьем ответ. Если твоя жизнь уже построена на слове, экспресс-информация приходит, чтобы знать, что делать. Но, допустим, мы жили с вами в миру, я не знал, что делать, я не читал Слово Божье. Поэтому я сказал: если здесь женщина, то считает себя женщина или девушка. Никто из вас, если вы ходите в эту церковь нормально, не просто в гости, или, не просто раз в месяц, если вы насыщаетесь и живете Словом Божьим, никто из вас больше не должен быть жертвою насилия или изнасилования. Никто из нас не должен быть жертвой. Никто не должен быть жертвой. Вас никто не может изнасиловать. Мы можем это сказать, и кто-то скажет: это гордость. Какая гордость? Я живу по слове. Моя жизнь построена на слове. Я знаю, допустим, одна женщина, спасибо вам, молодцы, вы знаете, что теперь делать. Допустим, одна сестра, ей где-то 60 лет. 60 лет. И мужчина, ворвались в ее квартиру. Ведь 2 часа по 3-го ночи. И как раз она только что легла спать. То есть она не могла спать, и Дух Святой побуждал ее молиться. Она молилась до часу, до 2-го, и где-то где-то она легла спать. Как только она легла спать, выключила свет, через полчаса выбили ее окно и зашли ребята. Солидные, конкретные ребята, Она 55 лет, сколько-то лет. И они включили свет, руки вверх, пистолеты. Один сюда, один сюда. О, ребята, добрый пожаловать! Я ждала вас! Это бандиты.
Что вы сказали? Сидите, я ждала вас. Сидите, займите ваши места. Что вам надо, чай или кофе? Что вам надо, чай или кофе? Они сказали, мы хотим заграбить вас, у вас есть золото, у вас есть деньги. Мы вас убьем, что вы говорите, кого вы посчитаете вас? Мы не ваши родственники. Он говорит, но я знаю, я же вижу у вас пистолеты. В том-то и дело, что я Божья дочка. Я несу Бога с собой. И здесь этот дом наполнен ангелами. Поэтому я знаю, что Бог вас прислал сюда, чтобы вы слышали Слово Божье. Он сказал, заткнись, закрой рот, что ты говоришь? Потому что я могу спасти вас. Бог, я знаю, что делать, чтобы вы спаслись. Бог не хочет, чтобы вы попали в тюрьму. Бог не хочет, чтобы вы продолжали грабить. Бог хочет спасти, омыть вас, простить вам все ваши грехи. Это не случайно вы попали в этот дом. Это же мой дом. Бог живет в этом доме. Бог знал, куда вы идете. И Он допустил, чтобы вы пришли ко мне. Это женщина, 55 лет. Они сказали, ну расскажи нам. Пистолеты на полу, дайте нам кофе. Она говорит, хорошо. Вы слушайте меня. Если вы боитесь, кто-то из вас держит свой пистолет, а я буду готовить кофе. Держите, я буду вам рассказывать. Она говорит, нет, мы не хотим держать, мы будем сидеть. Они сидели, она делала кофе, поставила им, бутерброды. Вера в Боге! Вера в Боге! Вера в Боге! Вера в Боге! Жизнь, построенная на камне. Жизнь, построенная на камне. Я знала, что делать. И вы думаете, от кого я слышал это свидетельство? От одного из них, который покаялся. Они ничего не взяли. Они ушли, сказали, что давайте мы придем в вашу церковь. Но они не пришли. Они опять пошли, грабили. И попали в тюрьму. И вспомнили эту историю. И не забили. Просто в голове не могла выйти. В тюрьме покаялись. И это шельвей сам проповедник сейчас. Братья и сестры, как твоя жизнь должна быть построена на Слове Божьем. Должна быть построена на Слове Божьем. Что ты сделаешь, если ты обнаружишь, что твой сын стал наркоманом? Что ты сделаешь? Твоя дочка стала колоса. Что ты сделаешь? Ты ничего не сделаешь, если ты не жил Словом Божьим. Ты будешь в миру и плакать, и не спать по ночам, и все. Но если ты живешь Словом Божьим, у кого здесь ребенок наркоман еще не пришел? Еще не пришел. Но вы уже ходите в церковь, вы уже поняли, идите сюда кто-нибудь. Расскажите нам, что вы теперь делаете? Что вы делали раньше? Что вы теперь делаете? Какая разница? Вы теперь более спокойнее, чем раньше или нет? Давайте быстренько. Раньше вы умирали, наверное. Плакали. Да, постараюсь быстрее. Мои оба сына сейчас осуждены. Их взяли на Черниговской дороге, 3 ребят. Они ехали на дачу и по дороге обнесли пару плантаций мака. Стреляли. Ребята мои пришли к Богу сразу и приняли водное крещение. Но я еще, видимо, была не созревшая мать, которая могла их... Вы не отвечаете на мой вопрос. Вот я отвечаю. Что вы делали в миру до того, как вы переживали, а теперь... Очень переживала, 10 лет плакала, искала для них выхода. Но сейчас я вам скажу, Бог укрепляет. Бог укрепляет. Даже в моей команде мечты все освободившиеся наркоманы, бывшие, все удивляются. Говорят, мать, счастливая наша, спокойная, спит спокойно. Я не рисуюсь. Это только Бог. Это только Бог. Они отпали на время, но Бог действует и специально создал эту ситуацию, чтобы они побыстрее, как блудные сыновья, вернулись в свой дом. В доме уже все готово. В доме для новорожденных все готово. Будем вытирать не только сопельки и слезки, с которыми они вернутся. Подгузники тоже готовы. Будьте все благословенны, верьте Богу. Он не даст быть искушаемыми сверх. Будьте все благословенны,
Он уже исцеляет эти горькие воды. Я ничуть не сомневаюсь. Если вы меня видели на приеме у прокурора, если вы видели меня в этой Бобровице, где когда бензин подорожал и 30 километров на перекладных я добиралась с одним парнем из своей команды, вы бы не поверили. И мне задал прокурор один вопрос. Вы им не родная мать? Я говорю, да, у меня много сыновей, и это один из них, которые не родные, а это кровные. Это кровные. И даже младшего моего спрашивают, скажи честно, она тебе родная мать? Такое спокойствие. А он говорил, у нее обрублены крылья, но в Киеве есть 2 пастора темнокожих. Они, через них Бог поддерживает ее так, что она не сломится. Потому что то свидетельство, которое дал пастор о 55-летней женщине, это было со мной. Это было со мной. Ко мне прислал ГОМ киевский наркоманов в 3 часа ночи. Они приехали, они такое вытворяли до 5 часов ночи, до 10 часов утра. Но в 5 часов утра мы расстались с поцелуем. Их задержал ГОМ и сказал, мальчики, если вы раскрутите эту на Березняках, и она от страха вам даст наркотик, нам больше ничего не надо. Потому что ее негры одевают, ее кормят наркотики, и она, даже в тех церквях, они там колются, распространяют наркотики и прыгают до потолка, как сумасшедшие. Если вы с нее выжмете наркотик, но в 5 часов утра они не выдержали и приехали, наверное, за трупами. Но когда я открыла дверь, говорю, как-то странно, вы сегодня не ломаете двери. И поэтому этот раскололся и говорит, они нас сюда направили и сказали, если не хотите срока, раскрутите ее. Но они так раскрутились, эти мальчики, плакали крокодильями слезами в 5 часов. Будьте благословенны. Жизнь построена на камне. Жизнь построена на камне. Что ты будешь делать, у кого здесь муж неверующий, не покаявшийся? Иди сюда, девушка. Или кто-нибудь еще, пускай тоже идет. У кого еще муж неверующий, мало так. Все уже покаялись. Иди сюда, быстренько. Помогите им поняться. У тебя такая юбка. Слишком маленькая. Не обижайся, нормально. Что ты будешь делать, если ты обнаружишь, что твой неверующий? Конечно, это не произойдет. Не произойдет. То муж твой тебя изменяет. Честно, только честно. Но я не могу представить такую ситуацию, что он не изменяет. Вот не могу. Хорошо, а если? Он мне не изменяет? Ну, понятно, но слава Богу. А, допустим, я сказал предположительно. Ну, честно, мой муж, он будет здесь. Понятно. Ну, ответь на мой вопрос. И дай Бог. Я представлю, как будто это не мой муж. Да, молодец. Я просто буду славить Бога. Я в группе прославления, я просто для себя точно знаю, что если какая-то возникает проблема, я ничего не делаю, я просто с радостью славлю Бога, всем своим сердцем славлю Бога. И в эту минуту Он решает все мои проблемы, какие только есть. Молодец. Это хороший ответ. Потому что когда мы прославляем Господа, Он идет впереди нас и покарает, и поражает наших врагов. Что ты будешь делать? Ну, у меня недавно была такая ситуация. Я увидела своего мужа с девушкой на улице, как раз возвращались после служения, когда пастор проповедовал о сладости хвалы. И поехали, я была как раз без машины, и поехала через Красную площадь на Оболонь. В общем, как-то так очень странно, причем со своей свекровью, с матерью моего мужа. И мы с ней еще сели есть мороженое, и она говорит, вон он идет. Я говорю, я не... Как это? И я поднимаю глаза, смотрю, он идет с девушкой. Первая моя реакция, это внутренняя была, конечно, это очень агрессивная, а потом я посмотрела, говорю, я этому не верю, этого быть не может. А потом в итоге мы подошли, еще с ней познакомились. Я ему говорю, ты представь, что это твоя жена, а говорю, это твоя мама.
В общем-то, они там были оба растеряны, но тем не менее, такой мир какой-то пришел в сердце. И я на сегодняшний день знаю, что действительно это прорыв. Это просто Бог допустил эту ситуацию для того, чтобы я успокоилась, для того, чтобы я могла принять решение. И я знаю, что написано в Слове: не знаешь ли жена, не спасешь ли мужа. И это Бог говорит об этом. Поэтому я стою на этом Слове, и я знаю, что моя семья будет восстановлена. И ничего другое просто быть не может. Я это не принимаю. Я благодарю Бога за то, что в моей жизни все хорошо. Аллилуйя! Спасибо. Помогите. Научены, хорошо. Она хорошо научены. Аминь. Но если бы в миру кто-то, наверное, бы растерялся, побежал бы, собрал бы сумки и так далее, никогда в жизни. Но жизнь, построенная на камне, как раз об этом и говорится. Бог сверхъестественно тебе даст ответ, как реагировать, что делать на любую ситуацию. Мы уже рассмотрели разные ситуации. Что ты сделаешь, если ты обнаружишь, что твой любимый родственник, или сын, или ребенок, или муж, или жена умер? Что ты сделаешь? Что ты сделаешь? Катастрофа, кто-то умер из твоих близких. Если в миру, это уже катастрофа для некоторых. Это уже конец, это уже депрессия на всю жизнь. Но кто знает, что делать? Нет, то есть это не простая ситуация, это тяжелая ситуация. Но только когда жизнь построена уже на камне, тогда человек знает обязательно, что делать. Вы понимаете меня, нет? То есть эта проповедь, с одной стороны, как будто очень простая, но не совсем. Аминь? Не совсем. Слово Божье должно стать твоей частью твоей жизни, частинкой твоего тела. Боже мой. Уже 9 часов, да? Господь. Еще 3 места Писания я бы хотел привести. Очень интересное слово. Можно? Посмотрите, пожалуйста, Притчи 4 глава. Притчи 4 глава. Вы вообще понимаете суть этого слова, Тут значит жизнь построена на камне. Кто слышит слово мое и делает, исполняет мое слово, тот строит свою жизнь. Слушает и делает, тот строит свою жизнь. Притчи 4, 22 по 23 стихи. 22 по 23 стихи. Сын мой, словам моим внимай, и к речам моим преклони ухо твое. Внимай, преклони ухо твое. Словам моим. Потому что только через слово жизнь человека созидается. Скажите соседу, только через слово Божье жизнь человека созидается. Аминь. Слушайте сюда. Мое тело, вы слушаете? Мое тело питается от хлеба, от вещей материальных. Но моя жизнь питается от Слова Божьего. Аминь. Поэтому Бог говорит: сын мой, или дочка моя, словам моим внимай. Пожалуйста. Внимай словам моим. Слушай мое слово, потому что это тебя спасет во время беды. Потому что это избавит тебя, это даст тебе ответ, выход. Посмотри на женщину, у нее 2 сына наркоманы. Она не умирает. Она говорит: слава Богу, что они попали за решетку. Потому что я уже подготовил дом для них. Дом ждет их. Потому что они придут здоровыми. Слава Богу, что Он создал эту ситуацию. Потому что она уже построила свою жизнь на камне. Она говорила: до того, 10 лет она умирала. Нельзя было ее узнать. Но она пришла, начала строить ее жизнь на слове. Слово поддержит вас в жизненной ситуации. Когда дожди придут, слово удержит вас. Когда ветры подунут, слово Божье удержит вас крепко. Здесь есть одна сестра. Ее муж, не ходил в церковь. И погиб, трагически. И все родственники плакали, прыгали, падали и так далее.
А она спокойная. Она говорит, что с тобой, чего ты не плачешь? Потому что Бог дает сверхъестественное утешение благодаря присутствию Слова Божьего. Жизнь построена на камне. Бог показал ей, что это будет. Она слышала это, она слышала, когда это будет, как она будет. Но Бог их спас сверхъестественно, а их было троем. Сын, дочка, сын, папа, мама. Верующий папа, верующий мама, верующий сын. И они были в одной машине. Но потому что они под Божьим покрытием, перед аварией, они вышли. Просто так случилось, что им надо было выйти. Остались только неверующие там, и все, на смерть. Но потому что Бог своих защищает. Слушайте меня, да? Но и то, это, конечно, касается ее тоже. Но Бог утешил. Мы будем знать, что делать во всей ситуации. Поэтому внимай Слово, слушай Слово Божье, живи по Слову и строй, практикуй Слово, строй свою жизнь по Слову. 21 стих. Да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего. Храни Слово внутри сердца твоего. Потому что они жизнь для того, кто нашел их. Жизнь для того, кто нашел их. Если человек живет и просто обыкновенный, только хлебом, материальной жизнью, и не получает, и не живет по Слову Божьему. Братья и сестры, это горькая правда. Наши мужья, наши родственники, которые, может быть, не читают Библию, это просто трагедия. Они не получают жизнь для внутреннего человека. Они гниют внутри. Просто гниют. Они не живут по-настоящему. Потому что Иисус говорит, что не хлебом одним жить человек будет. Если человек живет, или он не живет, без Слова Божьего, человек не может жить. Даже если он будет президент, или кто угодно. Он не живет, он существует. Это тяжелая жизнь. Это что? Тяжелая жизнь. Без Слова, это что? Тяжелая жизнь. Это незавидная жизнь, это жизнь пустоты, это жизнь мучений. Поэтому это Слово Божье дает жизнь. Вы заметили то, что где мы читали? 21 стих, 22 стих. Потому что оно, это Слово, жизнь для того, кто нашел их. Скажите, Слово является жизнью для меня. Слово Божье дает мне жизнь. Слово есть жизнь. Не повторите Божье. Слово действительно есть жизнь. Не надо повторять Божье. Слово есть жизнь. То есть, если человек питается Словом, он дает себе жизнь. Он улучшает свою качество жизни. Качество твоей жизни улучшается, когда ты слушаешь и стараешься поступать по Слову. И живешь по Слову. Твоя жизнь, качество улучшается. Твое здоровье. Кто обнаружил, что после того, как он пришел в церковь и начал ходить постоянно слушать проповедь, то его жизнь улучшилась. Настроение, радость, мир, здоровье. Кто заметил это? Конечно, всем. Потому что кто нашел их, это есть Слово, это Слово есть жизнь для тех, кто нашел их. Жизнь для них, бесплатная жизнь. Когда мы были детьми, мы жили, мы бегали, мы радовались. Но по мере того, как мы грешили, как мы росли, мы теряли качество жизни. Мы теряли естество. Мы подальше ушли от естества, от настоящего, от природы Божьей. Мы удалились. Поэтому, когда мы приняли Иисуса Христа, мы опять получили возможность насытиться Словом. И Слово это возвращает нам детство. Оно возвращает нам жизнь. Оно начинает олицетворять все то, что было уже мертво в нас. Всякие мертвые чувства, всякие мертвые клетки. Они олицетворялся. Вы понимаете меня? Кто нашел Слово, нашел жизнь. Кто нашел Слово, нашел жизнь. Это Слово есть жизнь для всех, не только слышащих, но храняющих его. Храняющих его. Аминь. И оно не просто есть жизнь для них, это и здравие для всего тела его. Здравие. Здоровье приходит через Слово. Если ты будешь и слушать, и исполнять Слово Божье, ты становишься здоровым.
Братья и сестры, мы счастливы, что мы можем жить не только по хлебом одним, но и словом, которое исходит из уст Божьих. Не с хлебом одним жить человек будет, но и всяким словом, исходящим из уст Божьих. Потому что это есть жизнь по-настоящему. Это насыщает нашего внутреннего человека. Это питает этого человека. И здоровый дух – это здоровое тело, не наоборот. Не здоровое тело, здоровый дух. Дух нет. Здоровый дух – это здоровое тело. Здоровый дух – это здоровое тело. Слава Богу. И 23 стих говорит нам, больше всего, братья и сестры, отметьте себя это, больше всего хранимого, храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Храни сердце твое. Храни сердце твое. Потому что сердце наше с вами определено, принадлежит только Слову Божьему. Мы должны наполнять наши сердца Словом Божьим. Этим самым мы строим свой дом на чем? На камне. Я еще раз прочту это место об Иисусе, где он говорит в самого начала Евангелия от Матфея 7. Слушайте внимательно. Или если у вас есть Библия, отметьте себе, или читайте со мной при себе. 24 стиха по 27. Итак, всякого, кто слушает слова мои, эти, и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, кто слушает и исполняет. Кто слушает и исполняет, он муж разумный, который построил дом свой на камне. Он строит свой дом, свою жизнь на камне. Его жизнь будет стабильная, его жизнь будет непоколебима, его жизнь будет твердая, его жизнь устоит всякие испытания времени. Слушание Слова Божьего – это привилегия. Еще исполнение Слова Божьего – это двойное привилегия. Это камни. На камне ты строишь твою жизнь. 25 стих. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры. Будут проблемы. У всех они есть. У всех они будут. Будут дожди, будут реки, будут ветры. И все устремятся на дом тот. Но этот дом не упадет. Твоя жизнь не может быть разрушена проблемой, если оно построено на Слове Божьем. Твоя жизнь, слушайте сюда. Многие из вас, вы боитесь смерти. Смотрите на меня. Многие из вас, вы боитесь смерти. Я вам могу сказать, никто меня не убьет. Все. Пускай окружат меня, никто меня не убьет. Потому что написано, что моя жизнь закрыта во Христе. Моя жизнь не в руке киллера. Моя жизнь не в руке убийца. Моя жизнь не в руке даже у дьявола. Она закрыта во Христе. Для того, чтобы убить меня, надо сначала убить Иисуса. Закрыта, закрыта, закрыта. Закрыта во Христе. Закрыта во Христе. Когда ты смотришь Слово Божьего, ты начинаешь стать невидимкой для сатаны. Невидимкой. Невидимкой. Моя жизнь закрыта. Это то, что Слово говорит. Я строю свою жизнь на этом Слове. Я не могу, я не умру в аварии, я не попаду в аварию, я не разбью голову, я не набью ноги, потому что он говорит, что кости его ты сохраняешь полной целостности. Мои кости полной целостности. Это Слово Божье. Кости его ты сохраняешь полной целостности. Кости его. Это то, что Слово говорит. Поэтому я не разбью свою голову, я не разбью ногу, ни рука, потому что Бог говорит. Кости моей целостности он сохраняет. Моя жизнь закрыта, все. Я окружен Иисусом Христом. Если мы это будем знать, поэтому написано, ветры пойдут, дождь пошли, что угодно пойдет, но устоит этот дом. Устоит этот дом. Вы поняли меня? Жизнь построена на камне. 26 стих. А всякий, кто слушает эти слова мои, и не исполняет их, это хуже, это плохо. Но еще хуже человеку, который вообще не слышит слова его. Это слышит, он не исполняет. Беда ему, посмотрите, что будет. Бог говорит, что это человек уподобится человеку безрассудному. Это человек неумный. Потому что жизнь не заключается в том, что окружает нас.
Когда человек не делает Слова Божьего, он не умный, он не разумный, он глупый окончательно. Потому что он не понимает, что проблемы жизни, это не граничится то, что ты имеешь, или что ты знаешь в голове. Нет, это ерунда. То, что сохранит твоя жизнь от опасности. То, что сохранит твою жизнь, и даже в опасности. Посредине горы, это есть то, насколько твоя жизнь стоит на основе. Это то, что тебя убережет. Это то, что тебя поднимет. Это то, что тебя защитит. Это то, что тебя поднимет. Это то, что тебя увеличит в жизни. Это то, что тебя сохранит в безопасности. Это то, что тебя избавит от всякой неприятности. Именно то, насколько оно построено на Слове Божьем. Бог это знает. И поэтому, когда Бог видит любого человека, что человек пренебрегает Слово, что человек не может исполнять Слово Божье, Богу больно. Богу больно. Богу больно, потому что Бог не хочет, чтобы Он не хочет видеть нас плачущими. Бог не хочет видеть нас мучающими. Бог не хочет видеть нас уничтожающимися, убивающимися, то есть погибающимися. Бог не хочет так нас видеть, поэтому Ему плохо, когда кто-то не хочет исполнять Слово. Бог хочет, чтобы мы всегда имели решение во всей ситуации жизни. Чтобы мы всегда знали, что делать. Как нам это знать? И делателями Слова. Это сохранит тебя в день злый. Это сохранит тебя во время потопа. Это сохранит тебя во время землетрясения. Сохранит и защитит тебя во время реки и ветви и так далее. Аминь. Вот почему Иисус говорит, что человек, который не делает Его Слова, вообще он неразумный. Вообще неразумный, безрассудный. И говорит Бог, Иисус, а всякий 26 стих, кто слушает эти слова мои, и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построит дом свой на песке. Только мысли человек. Потому что решение от Бога, которое идет к нам, это Слово Его. На, возьми мое Слово, и будет тебе успех. На, возьми мое Слово, и будет тебе защита. На, возьми мое Слово, построй свою жизнь по нему, и будет тебе процветание. На, возьми мое Слово, живи по этому Слову, и ты будешь головой, не хвостом. На, возьми мое Слово, на тебе мое Слово, исполняй это Слово, живи по Слову, и тебе будет здравие для тела твоего. На мое Слово, исполни это Слово, и никакое зло не приблизится к жилищему твоему. На мое Слово, живи по этому Слову, и будет решение для тебя в всякой ситуации, будет помощь со всех сторон, живи только по Слову. Аминь. На песке построили, 27 стих, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал. Этот дом упал. По одной причине. Либо не слышал слова, либо не слушал, либо слушал, но не исполнял, не делал по слову. Я знаю девушки, которые, одна девушка пришла ко мне, депрессия страшная. Что случилось? Меня изнасиловали. Как? Сколько ты ходишь в церковь? Год. И тебе, сколько их? Двое. И тебе, что ты сделала? Я растерялась. Ну что? И ты не пришла к себе? Ну я не знала, что делать. Боже, ты ходишь в церковь? Ну хочу. Ты не слышишь мои проповеди? Ну, я тогда не подумала. Не подумала. Слышит, но не исполняет слово. И поэтому и беда. Написано, что на те, которые слышат и исполняют, бьет ветер, пробьет дождь и так далее, но не упадет дом. Невозможно, чтобы такой дом упал. Невозможно, чтобы такая жизнь разрушилась. Невозможно, чтобы такая жизнь была беззащитная. Ангелы вступятся, небо вступится. Но если ты растерялся, то уже забыл, ничего не помню. То, конечно, потому что ты не исполнитель. Это слово не живет в тебе. Это слово не частинка твоей жизни. Поэтому упал такой дом. Упал. Налегли на дом ветры, подули и так далее, реки. И упал дом. Потому что это человек безрассудный. Он не живет по слову. Преклоните вашу голову. Скажи Богу, все, я не буду как тот нерассудный.
Я буду разумным. Я буду слушать и жить по Твоему Слову. Буду стараться исполнять Слово, чтобы она стала частью моей жизни. Я хочу быть разумным. Хочу построить свою жизнь на камне. Поговорить с Богом. Хочу построить свою семью на камне. Хочу построить жизнь своих детей на камне. Хочу построить жизнь своей супруги на камне. Хочу построить свою работу на камне. Свой бизнес на камне. Давайте откроем наше сердце перед Богом сейчас. Поговорите с Богом.